уважаемые коллеги! Детский сад номер 54 «Жар-птица» городского округа Подольск предлагает отправиться в увлекательное путешествие. Приятного просмотра! Проект «Сквозь пространство к душе ребенка» направлен на создание в дошкольной образовательной организации современной, интерактивной, предметно-пространственной среды, с помощью которой у дошкольников есть возможность окунуться в пространство без границ. На 3-м этаже нашего детского сада функционирует помещение с магнитно-меловой стеной. В рамках проекта у воспитанников есть возможность развивать свой творческий потенциал, свою индивидуальность. Дошкольники с помощью картинок, которые закреплены магнитом, создают свой творческий сюжет, а с помощью разноцветных мелков и магнитного конструктора развивают свою креативность, воображение, создавая 3D-реальность. Сохранение и укрепление психофизического здоровья детей – это главная задача, которую ставит перед собой наш коллектив. В соляной комнате создан специальный микроклимат. Вдыхая полезный воздух, воспитанники слушают релаксирующую музыку или смотрят подборку развивающих видеоматериалов с помощью переносного проектора кубика Cinemood. Данное оборудование позволяет выводить любой демонстрационный материал легко и используя все пространство помещения, создавая интерактивную реальность. Соляная комната оснащена световым столом, который способствует развитию тактильной и зрительной стимуляции, развитию воображения, легкой моторики рук. С помощью светового стола дошкольники самостоятельно придумывают сюжеты своих рисунков. В рамках проекта «Сквозь пространство к душе ребенка» творческой группой нашего педагогического коллектива был создан интерактивный музей. Данное помещение можно трансформировать под любую выбранную тематику. Развитие нравственно-патриотического воспитания должно стоять на первом месте для воспитания достойного будущего поколения нашей страны. Поэтому сейчас наш интерактивный музей заполнен экспонатами Великой Отечественной войны. Посещая данный музей, дошкольники изучают историю нашей Родины, а с помощью интерактивного оборудования знакомятся с видеоматериалами по данной теме. Данный проект позволит создать новые грани для решения нестандартных задач, развития креативного мышления и творческого потенциала наших воспитанников. Спасибо за внимание!